Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке. Дорогие зрители, гости канала, тема сегодняшнего гадания звучит так. Кто станет вашим мужем? Как сложатся ваши отношения в браке? Пожалуйста, посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни, планах, мечтах, надеждах, мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Кто станет моим мужем и как сложатся наши отношения, наш брак? Да. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на ваши вопросы, послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, кто станет вашим мужем. Кто этот человек, где он, откуда он и как сложатся ваши отношения. Так, ну смотрите, тут хорошие знаки вышли. Во-первых, я вижу, что вы оба, и он, и вы стремитесь именно к браку, к семье, к счастью. Вы хотите этого, он хочет этого, и вы в поисках друг друга. Понимаете, вы в поисках друг друга. Есть ваша идеальная половиночка, и вы об этом знаете. Вы прямо об этом знаете, вы этого человека ищете. Возможно, у вас были попытки, вы ошибались. У него, кстати, тоже были попытки, он тоже ошибался. Сейчас, на данный момент, я вижу, что вы, либо вы закончили все свои отношения и в поиске, либо вот-вот вы придете к тому, чтобы поставить точку в тех отношениях, которые вас, мучат. У мужчины, у него явно есть за спиной дети. У него есть дети от других браков, либо просто дети есть. Но вот он как-то общается. Он общается с теми женщинами, с которыми он жил, встречался, был в браке. Вот там общение есть. Он классный, он добрый, но он няшечка идет, да? Он может с любым человеком договориться и к любому человеку найти подход. И за это его любят, за это его уважают. Вот нету такой ситуации, что да, был, поссорился, разругался в пух и прах, и все, разошелся, как море кораблей. Нет, такого нет. У него каждый человек в его жизни, он не случайный. И с каждым человеком, даже если он расстается на каком-то договоре, на какой-то дружеской основе, понимаете? То есть у этого человека прям тьфу-тьфу нет врагов. Он в этом плане идеальный, классный, он хороший друг, он надежный товарищ, он прекрасный сын, он, классный парень, замечательный муж. То есть какие-то такие эпитеты идут прекрасные о нем. У него в руках есть сила определенная. То есть он человек, может быть, гипнозом обладает, может быть, он, ясновидящий какой-то, может быть, он, хороший психолог, да, то есть у него есть возможность влиять на людей, и он всегда пользуется этой возможностью в благородных целях, понимаете? В этом плане он просто идеальный, классный, замечательный. Вот, что касается вас, вы прямая, вы резкая, вы дерзкая, вы никогда не будете молчать, никто не сможет вам рот закрыть, и вы, из тех людей, которые правду, прям так правду лупят, да, даже если понимаете, что вы за эту правду будете наказаны. Вы вот с таким факелом ходите по жизни, вы ищете того человека, вы освещаете себе путь, вы не боитесь практически ничего, не ошибаться, не на те же грабли наступать. То есть вы как человек такой немножечко маргинальный, лишенный страхов за себя, за свою жизнь, но при этом вы очень жертвенная, и те, кто в вашем поле, в вашем кругу, для вас просто замечательные, идеальные и самые лучшие. Вы можете оправдать любого, да, из тех, кого любите, найти, оправдание для любого человека. Мои дорогие, вот честно, у меня какая-то двойственная ситуация. Либо у вас сейчас есть отношения, которые вас, и ранят, и уже они такие, изъели себя, там ничего серьезного не осталось. Либо вы вот только что вышли, вы вышли из таких отношений, и у вас все равно на душе вот прям как заноза есть, которая никак оттуда не выбить, не вытащить эту занозу, клещ, да, прям клещ. Мужчина, кстати, может быть действительно клещ, вы можете расстаться, но он все равно вот все время ходит в вашу жизнь, да, и вас трогает. Такое тоже может быть. Вот. И вы, вам его жалко, и вы такая говорите, придется мне тащить на себе эту лямку, придется мне его за руку водить, да.
Скорее всего, вы либо чем-то ему помогаете, либо вы, ну, четко не говорите, что все, конец, пока, иди своей жизнью. То есть вам этого человека, ну, реально как-то жалко. Жалко, и вы, да, вы не хотите принять какие-то, ну, неприятные там ситуации, обстоятельства, там, слова говорить. То есть вы глубоко честный, порядочный человек. Вот. И это иногда вам мешает, вас это губит, потому что, ну, неправильно это воспринимает ваш человек, там вообще неправильно. Он это воспринимает, как будто бы можно и дальше продолжать гнуть свою линию и относиться так, как я отношусь. Вот. Ваша доброта, вы же своей добротой и биты получаетесь. Вот такой момент. Так, смотрите. Ваш будущий муж. Во-первых, вас познакомит человек. Между вами стоит человек, и он же вас познакомит. Он вас познакомит, и этот человек будет для вас каким-то, вот я не знаю, талисманом, что ли, да, поскольку он вас познакомит, это мужчина, скорее всего, да, и это будет ваш талисман. Вот. Еще я хочу сказать, что у вас знакомство будет вот при дороге, здесь такая лодка огромная вышла, лодка, которая движется, я не знаю, с одной стороны, с другой стороны, вы с разных сторон куда-то попадете в какое-то место, ну а дальше у вас совместный путь пойдет, понимаете? Вот при таких обстоятельствах знакомства. Это может быть чья-то свадьба, чей-то юбилей, праздник, то есть какой-то такой момент, где люди, не знаю, там веселятся, шум, гам. Может быть, это вообще какое-то мероприятие, может быть, это, там, не знаю, там, как это правильно сказать, да, вот театр, что ли, да, либо какой-то парк огромный. То есть вы с разных сторон приезжаете, но дальше вот как-то идете вместе. Там вы познакомитесь. Опять же таки, да, вас кто-то познакомит. Может быть, вот он будет с другом, да, и друг такой вот прям нагленький к вам подойдет и скажет: вот, девушка, можно ли там с вами познакомиться? Там скажет: меня там зовут так, а вот это мой друг, его зовут вот так. И будет знакомство в таком ключе. Но тем не менее, знакомство произойдет, вы друг другу понравитесь. Причем понравитесь вы очень сильно друг другу. И знаете как, я вижу, что вы прям чуть ли не с этого дня начнете общаться. Общаться очень плотно и прям, да, у вас вот прям общение идет, и вы, ну, ни одного дня не пропустите, да, чтобы пообщаться. То есть вы и сами не поймете, да, как это все происходит. У вас какие-то темы начнут всплывать, вам будет интересно, вам там, я не знаю, может, он вам, кстати, помощь какую-то проконсультирует вас в чем-то, и вы, ну, прям как зацепочки у вас будут идти все время, да. Вроде одну тему исчерпали, у вас новая идет, одну тему исчерпали, другая идет. То есть как бы очень интересное общение у вас идет, которое вообще не прекращается. Вот такой формат идет. Так, еще здесь очень хорошо просматривается то, что вы прям, я не знаю, с первых минут все друг про друга узнаете. Он вам все про себя расскажет, вы ему все про себя расскажете. То есть между вами не будет каких-то тайн, секретов, недоговоренности. Вот как будто бы два человека, вот у вас будет ощущение, что вы знали друг друга просто вечность, вечность. И я больше скажу, вы в прошлых жизнях встречались, и между вами было что-то. Что конкретно я не скажу, но то, что вы под судьбой ходите, что вас вот сводят, это точно здесь просматривается. Так, еще смотрите, будет ли это ваш обязательный выбор, да, для того, чтобы вы вышли замуж. Нет, но вам захочется именно этого человека, и ему захочется именно вас. Вы идеально друг другу не подходите, вот, да, вот как нету вот прям стопроцентного попадания, но тем и интересно. Вам будет с друг другом очень интересно, у вас будут общие темы, может быть, у вас будут даже какие-то общие увлечения. Вы с этим человеком сможете просто, я не знаю, там часами, сутками напролет разговаривать и не чувствовать усталость. Тут какая-то прям поддержка друг от друга пойдет, да, друг друга поддержка. Смотрите, как у вас все сложится. Я вот прям, ну, я чувствую, да, иногда просто слов не хватает, как это правильно вам описать. С его стороны проблем не будет.
с его стороны проблем не будет. А вот с вашей стороны здесь, если у вас есть детки, то детки могут ревновать. Либо вы будете переживать, да, вот как там с детками сложится и как вот вообще там вам выстраивать отношения. Плюс у вас, скорее всего, привязка по корням пойдет, да, там к месту, где вы живете, к работе, к друзьям, к товарищам. Сложно будет вам от этого отказаться и сложно вам будет, ну, поменять свою жизнь. Еще, смотрите, мужчина, он очень такой галантный, что ли, да, и он очень сдержанный. То есть он на вас никогда давить не будет. То есть вы привыкли к другому обращению. Вы привыкли, что там мужчина, не знаю, там кулаком по столу стукнул, как типа я сказала, так и будет. Нет, этот человек так себя не поведет, потому что вы для него ценность, вы для него уникальная, вы для него такая прям девушка, мечта всей его жизни. И он будет просто невероятно такой душкой, да, а вы вот эту его доброту не воспринимаете, как будто бы он бесхребетный, и как будто бы он, ну как будто бы вы не нравитесь. Нет, так не будет. На самом деле очень нравитесь, и на самом деле очень сильно хочет быть с вами, но он как будто бы дает вам бразды правления этой ситуации. То есть вы будете решать, что делать, как делать, где встречаться, как проводить время. То есть он будет смотреть на вас влюбленными большими глазами, а вы уже будете принимать решение. Как сложится ваш брак? Ну вот вы видите, да, два человека друг друга за руки держат, у них общая дорога, а они счастливы. Над ними вот такая прям, ну, птичка, да, летает. Хороший брак, счастливый брак, но этот брак от вас потребует перемену места жительства, переезд. Возможно, переезд в другой город, в другую страну, на другой континент. То есть вам придется отказаться от своих корней. Вот я вам говорила, да, по корням тяжело будет. Тяжело будет. У кого-то прям идет, что вам придется оставить, например, ребенка своего. Но это имеется в виду дети взрослые, скорее всего, да, те, которые там свою семью имеют, у которых там, ну, там в институте учатся, да, там с девушками, с мужчинами встречаются. То есть вам придется оставить ради своего собственного счастья. И это очень сложно вам дается, потому что у вас, ну, вы прекрасная мать, и вам бы, да, вот, чтобы все были вместе, да, чтобы все у всех было хорошо. Но, мои дорогие, здесь такая ситуация, что придется выбирать. У кого маленькие дети, тут проблем не будет. Хотя ребенок тоже маленький может ревновать. А у кого дети постарше, то тут, конечно, придется реально, ну, да, но я вижу, что вы будете выбирать, да, где вы останетесь. Между мужчиной и ребенком выбор будет. Мои дорогие, как бы ни сложилась ваша ситуация, во-первых, мир, он круглый, да, сейчас все границы можно преодолеть очень быстро. Единственное, что, возможно, всякие там пандемии могут помешать, но с другой стороны, там пройдет год-два, ваш ребенок тоже станет взрослым, создаст свою семью, и вы останетесь просто не в удел. Подумайте об этом. Я вижу, что с мужчиной вас ждет хорошая, счастливая жизнь. Мало того, я еще вижу, что у вас реализованность по жизни пойдет. То есть, возможно, какое-то дело, работа. То есть вам будет не скучно. А что касается детей, я вижу, что зря вы переживаете, там тоже все будет хорошо. Мои дорогие, гадание мое на этом закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.